Здорово! Снова я пропал. Но не обольщайтесь, это был не творческий отпуск. Иногда надо знатно поебашить. К сожалению, чтобы деньги не заканчивались, это упражнение надо делать каждый день. И я думаю, ты меня как понимаешь. А если не понимаешь, ну и ладно тогда. Кстати, кем ты работаешь, странник? Напиши в комментариях. Связаться со мной для сотрудничества можно также через комментарии. Не стоит откладывать на завтра то, что можно сделать прямо сейчас. Ну или немного позже. Скоро новые серии. Лайк-то поставишь?